Серега, твоя мать сказала. Здрасте. Приветствую. А Сережа в уборной. А вы у нас? Я Оля, подруга Сережи. Мы с ним в одном универе учимся. Весьма приятно. Антон, отчим Сержа. Живу с ним в одной квартире. О, привет, Антон. Привет. Я так понимаю, в туалет еще часа 2, да, нельзя заходить? Но я надеюсь, ты хоть ёршик-то использовал, а? А то у нас гости, и неловко будет. Оль, пойдем, а? Да куда идти-то, а? Давайте посидим, пообщаемся. Чай попьем. Можно. Серж, организуй-ка нам 2 чашки. Ну, встань, организуй сам. Серж, ну ты что такой злой-то? Ничего. Мне не сложно за такой дамой поухаживать. Это чай я сам лично в Индонезии собирал на плантации в прошлом году. А вы забавный. Но это не единственное мое достоинство. А ты что на тортике-то, Серж, налегаешь? Так уже целлюлитом весь покрылся. Ты что не спор? Оль, ты прикинь, парню 22 года, он уже с целлюлитом гоняет вовсю. Оль, пойдем, а? Ну ты иди куда тебе надо, мы тебя здесь не держим. Заодно яиц купишь, а то их нет. У тебя нету. Серж, единственного, чего здесь нет, это твоего отца. Все остальное это на месте.